Выйдешь куда-нибудь зачем-нибудь ну, за дровами там или где-то воды раздобить, Постоянно летают дроны. Конечно, это как разведка, что ли. Я -то не хватило, что до ну как это? Ну люди же здесь есть. Кастрюлю, кожен дрова, растапливаем и как-то хреемся дома, да? Но где на балконе ж, да? Ни воды, ни света, ни газа, ни тепла, ничего нет. Никаких условий. Поехали в эвакуацию, поселили нас в коровники. Сказали, а что вы хотите? Вас сюда не ждали. Не нравится до дома, до хаты. Спасибо, я не хочу. Я лучше уж здесь останусь. Ха ничего не будет, но зато стены есть. Что-то там -то мясом торгуют. Так, кучу. ну, а... Газ отключили. Или хоть про электричество еще Холодно. То, что когда газ был, хоть кухню можно было обогревать. Я вам в пятиэтажке живу. Чем топите сейчас? Ничем. Мы отпустили, сегодня ночевал в частном секторе. Планируете эвакуироваться? Есть. так. Свет пока есть, пока будем работать. Если уже, конечно, будет уже не в МАГАТУ, то, конечно, тогда будем уже выезжать. Ну а так как-то помогаем людям. Газа и света нет, это вот Шахтурский микрорайон, Солнечный и половину Лазурного микрорайона. Там нет ни света, ни газа, ничего. Остальные районы есть. Свет. Распродаемся, трохи дивимось, ну, трохи товар заказываем, потому что люди приходят. Думали уже в их выезжать, начали полки собирать. Потім подивилися, що наші ж хлопці відбили, опять же до Шевченка повернулися, подивитися. Ще трошки побудемо. От цілий день на роботі, вечором на Бога, надіжда щоб не прилетить.